Узнала об этом проекте от а директора школы 8, 8 школы, Журбы Татьяна Ивановна Пригласила, показала, что как предложение, ну, говорю, давайте писать, давайте попробуем. Ну, ты запустили, но на этом этапе у нас не закончится этот проект. Денег и так уже добавила, спасибо, город добавил на реализацию этого проекта, мы хотим вообще сделать, огородить и сделать полностью синтетическое зеленое покрытие для детей школы 8, для детей взрослых, кто рядом живет, также клуб, который тренируется там, я директором являюсь, футбольный клуб «Тигры». То есть все будут посещать. Но в любом случае, перед тем, как стелить синтетическое покрытие, как на Сметанина, перед центральным стадионом, его надо будет огородить. Это будет футбольное поле. Это футбольное поле для детишек малого, старшего возраста. Мы разделим опять же на два поля. В проекте, в планах есть это все, но это на будущее. Это уже на 2019 год мы будем думать. То есть всем будет дозволено, но опять же будут, как-то будем думать, там часы расписывать, чтобы... Чтобы все могли пропасть. Знаете, как говорится, чтобы все друг, на друг, друг друга не наступать. Просто по статистике посмотреть по другим городам а громадского бюджета, ну, процентов 20-25 все на спорт. На спорт, на спорт и на детские площадки. Ну, в принципе, это то, наверное, чего ну, городу и не хватает. Ну, в принципе, для чего мы все уже будем взрослые и живем. Мы для детей живем. Кто в спорте, кто в музыке, кто в развитии детей. Мы живем для детей. Бюджет, мы так надеемся, будет стартовать в 2019 году. Мы надеемся, что исполком депутаты поддержат бюджет, громадский бюджет на 2019 год. Юра все предельно рассказал правильно. Мы хотим в принципе, видеть, а дело не на себя тянуть, а креативные какие-то моменты, какие-то вопросы реализации проектов, написания, где-то мы поможем. Большое спасибо Вере, спасибо. Марине они очень профессионально отнеслись к этому вопросу. В любое время можно было позвонить, проконсультироваться. Никогда не оставляли в стороне. Даже на прием в обеденный период все равно принимали. Вот это вот. Спасибо.